всех. С вами Юлия Акунина и я вас приглашаю в путешествие по миру. Сегодня я прилетела в одно из самых солнечных мест на Земле. Я в американском штате Флорида. Флорида, штат на південном сходе США, розташований на півострові з однойменною назвою між Мексиканською затокою та Атлантичним океаном. Площа штату більше 170 тысяч квадратных километров. Климат Флориды называют самым ценным и важным ресурсом этого штата. мягкий климат привлекает в штат миллионы туристов и новых граждан, тех, кто любит тепло и извечно зеленые пальмы. Флорида один из наиболее быстро и успешно развивающихся штатов Америки. Ее население с 1920 года увеличилось более чем в 13 раз. Флорида е четвертым за численностью населения штатом США, после Калифорнии Техасу и Нью-Йорку. Население Флориды близько 20 миллионов осип. Флорида вступила в Союз Соединенных Штатов Америки в марте 1845 года и стала 27-м по счету штатом. Имя Ла Флорида, что означает цветущая земля, дал полуострову испанский исследователь в 1513 году. Хуан Понсе де Леон придумав цю назву тому, що був вражений різнобарв'ям відтінків рослин, що прикрашають берег. Згідно офіційних даних метеорологів, опади у вигляді снігу ще ніколи не були зафіксовані на півдні Флориди. Один из самых популярных городов Флориды ⁇ это Форт-Лодердейл. Он входит в пятерку самых больших городов этого штата. Форт-Лодердейл ⁇ место в штате Флорида, в округе Броуард, на узбережье Атлантичного океана. Население места 200 тысяч осип. Расположен этот город всего в 37 километрах от популярного Майами, но этот город тише и спокойней. Несмотря на отсутствие каких-либо знаковых достопримечательностей, город является популярным туристическим местом. Ежегодно сюда приезжает более 10 миллионов путешественников. Для примера в Киев приезжают не более 1 миллиона туристов.